разум и не пытайся пошевелиться, не смей. Не отводи глаза, когда перед тобой змей. Так-то лучше. Не мечтай, побеги, брось, искуситель. Если что, искусаю тебя насквозь. Я такой, сей ужас, и весь лес погружаю во мрак. И так мое шипение, это условный знак. Сейчас возьму и проглочу тебя, выплюю только пух. Просто что говорю тебе, это вслух. Неудобно вышло, непривычные ощущения. А ну иди-ка погуляй, пока прошу прощения. Вот так впервые я нарушил негласные обычаи. И сам не заметил, как в дискуссию вступил с добычей. Что не могло не отразиться на моей охоте. Планами делиться с оппонентом не принято вроде. Особенно, когда встречаются разные виды. Особенно, когда участники будут убиты. А я наивно перемены не видел в упор. Хотя все чаще жертву тянул на разговор. Пожалей, пощади, умоляю тебя, не надо. Постепенно слово стало оружием хуже яда. Я старался притвориться хитрецом. Не удалось меня чуть не это мучили мать с отцом. Мне так противно быть коварным, презираю. Ведь я не умею врать. Я говорю как есть, потому мои попытки подобраться к цели ближе становились безуспешными. Я разоблачен, унижен и под угрозой мое сытое благополучие. Зато честь и на совесть меня не мучает. Добытая обманом пища по сути отрава. Я толкать на гибель невиновных не имею права. Удар из-под тяжка, позор и безобразие. Теперь любые травмы с обоюдного согласия. Будьте любезны, полезайте мне в пасть. Мне не хотелось бы на лжи строить власть. Поэтому прошу, по-хорошему я прошу, по-хорошему это прошу.